И всем привет, с вами Серега, Саня и Кургин. Так, Владик, ладно, Владик. Он пришел к нам из второй серии. Ты терминатор, что ли? Из будущего. Ты что там? Дым в глаза. Владик. А мне здесь нормально. Я вообще царь. Ладно, ребят, идем. Владик. А Саня несет. Саня несушка. Саня несушка. Рабыня. Че? Рабыня. Нет, он несун. Саня несун. Народ, запомните, как зовут Саню. Его зовут Несун. Его Несун зовут. Его Писун зовут. Там дырка, там дырка. Там дырка. Владик, шутки за 300. У тебя тоже. Да ладно, а у тебя нету? Есть. А откуда я тогда? Дебила кусок. Два дебила — это сила. Тихо, вон говорит. Я курить. Иди кури. Без нас. Пошлите на 4-й этаж в мое убежище. У меня есть убежище. Твое убежище — дом. Нет. Да. Нет. Да. Нет. Слышь, Сера, лучше с той стороны сесть, там дым не так. Да ну ты чё? Это мое место! It's my место! Пошел отсюда! Пошел отсюда! Это мое место! Это мое место! Ты тупой! Тупой! Спина! О! Фу, блин! Бешеная сегодня. О, видишь, да? Сейчас будет магия вне Хогвартса от меня. Ты чё, дурак, что ли? Передрожь, ты не мотай. Передрожь. Стой, стой, дай автофокус поставить. Нормально, давай теперь. Опасный Игорь. Давай. Ну-ка, тихо, тихо, тихо. Тихо. Ты чё, Влад? На ногу. Вот он. Нифига. На мана все, на мана. Давайте наркоман. Саня, да ты дурак. Саня, не матерись, задолбал. Слушай, мыло съесть, понял? Владик, ты тоже тупой. И у тебя тоже. Не, у меня острый. Газ? Нет. Улыбнись давай. Да блин, задолбали оба. Все. Саня, ты тоже задолбал. Сам иди туда. Че, умный что ли такой? Вот она фигня моей мечты. Ладно, это не фигня, это дрова. Дрова. Да ну нафиг. Угу. Смотрите, зеленый огонь, это зеленый огонь. Это зеленый огонь. Нам нужно его поддержать. Это зеленый огонь. О, очень найс. Из меня он летит. О, блин. Это книга зеленая, а не огонь. Это огонь зеленый. Что происходит? Магия вне Хогвартса. Нифига! Блин, рука горит! Рука горит!
Смотри, я молодец. Сань, я молодец. Я молодец. Вообще задолбал материться уже. Так вот. Вот так вот. Вот так. Ахе. Давай. Ей, Фоксик. Это не писюня, конечно. О. Да ты задолбал материться, а? Чё? Шо? Вы что тут? Это Серега здесь срал. А? Здесь Серега срал. Серега сам. Срал. Не я, а это Наумик. Ты его не знаешь. Наумик Серега, знаешь его? Нет. Не Ты не знаешь? снимаешь его. Я тебя не снимаю, я тебя веду. Цензура? Что за канал? Слушайте, обычный канал Как YouTube. называется? Сергей Егоров. Арина Данилова. Че? Арина Данилова. Кто? Ну кто? Арина Данилова кто? Никто. Детка, иди танцуй. Ща, погодь. Ты что там делаешь? Ты, короче, на то место. Да ну жопу. Да здесь не фигово. А это, кресло будешь перетаскивать? Нет, здесь стоит. А что там? Стой будем? На картонах. Да ну. Ну, хотя давай писать. Сможешь один, пожалуйста? Я просто... Тогда ты будешь писать. Окей. Саня тащит это, а я тащу это. Испугался? Просто так резко. Ладно, пошли. Где? Ладно. Пошли ты меня убежишь. Да нет, там палево. Там палева много. На третьем этаже это четвёртом. По левой стороне, да? Там единственная комната. Я знаю, там все сидят на третьем этаже, да? Там сатана. Там. Наш вокзальский дверь. Молодец. Я Артём был на вокзале. Я был на вокзале. Это ты там куда? О, вот факел. Все, это мой факел. Вообще-то это... Это фигня какая-то, но это мой факел будет. А мы идем на наше место. Давно хотели заснять костер, но не получалось. Так что сейчас... Ну ладно, если что, мы туда придем. Если что, мы туда придем. А там нас ждут наши угли. Саня, не матерись, задолбал. Если мой канал за тебя забанит, я тебя убью своими же руками. Пусть даже, может, и не своими. Да, это мое место. С дровами? А мы идем, ребята, идем. Ой, блин. Здрасте, YouTube.
Поздоровайся с Ютубом, скажи здравствуйте, Ютуб. Здравствуйте, YouTube. Администратор. Здравствуйте, Ютуб администраторы. Ивангай. Можете Ивангай? Да. Подписан? Я тоже так не подписан, потому что узнал, что у него. Ну, нормально снимаешь? Ладно, короче, за обои отвечает Саня. Да, я разожгу, дай спикари. Что это жопа такое, а? Куда? Здесь дровов нормально. Давай, поджигай. Турю. Ты сколько свечей раздал? У меня? 0. 0. Я все там сжег. Раз, два, три. Наман. Подожги, да нормально все. Оно горит, ребят, вон оно горит. Давно я хотел это, ну, как сказать-то, это снять. Ну, какой-нибудь там костер. И вот, ребята, это костер. Тихо. Я стою. Сейчас Во-во-во-во-во-во. погодь. Ой, блин, а. Поддержи пока. Фу, блин, меня весь дым. А. Ой. Нет, поддерживай. Ой. Поддерживай огонь, я тебе покажу. Слышь, нет? Да. Поддерживай, я сейчас на второй раз бегаю. Нифига. Помнишь, мы там... Ну, помню. О. Так, ребята. Ребята, телефон упал. Ой, я с вами прощаюсь, ребята. Ой, все уже нормально, все. До следующей серии.